Друзья, всем здорово. Приехали мы на рыбалочку. Я не один, мы троем с Жекой и Джамбулом. Потом все покажу, расскажу. Сейчас времени нету, видите, уже у нас там на часах сколько натикало. Ребят, на часах у нас, сами видите, 19:24 уже. Уже вот все, вот-вот затемнеет. Мы еще не маркерились. Нет, короче, решили быстро прикормочку сделать, пока она пусть настается, а мы тут маркера кинем, не маркера, расставимся и дальше, да. Но я не сказал, куда мы приехали, правильно? Мы приехали, где Варнавское водохранилище, но оно, получается, там вдали осталось, а это Адагумка, да? Как там? Река Адагум. Река Адагум, вот, река Адагум. Она такая, ну покажи, живописная, красивая такая. Не сильно широкая, хорошо. Сейчас, ну, попробуем, короче, половить, что поймается. Ну и к вашему вниманию, ребят, как обычно, прикормочка Карпомания. Сейчас мы замешаем на скорую руку. Смотрите, всего у нас здесь очень много. Всего у нас очень много. Спрейчики. Так, ребят, ну возьмем, как сказать, наверное, за основу. Здесь вообще рыба какая ловится? Здесь ловится карась, ну и по наводке есть красноперка, лещ, не лещ. Так что возьмем Карпомания фидер, чемпион, лещ. Потом возьмем Карпомания просто лещ, мастер фиш. И Карпомания анис, бешеный клев. Эти все три прикормочки мы смешаем вместе. Высыпаем это в ведерко, ребят. По одной берем и отправляем в это прекрасное ведерко. Запах, как всегда, на высоте. Так, положим. Потом мы заберем мусор обязательно. Мы не свиньи, не оставляем. Так. Засыпаем, ребят, последующую пачечку. Просто в чем мы именно приехали сюда? Просто тут посмотрели видео там в телеге, не в телеге у других блогеров, сюда поприезжали, натягали, короче, ну не знаю, попробуем. Сейчас вот пару мужичков тут видели, говорят, да, вы что, приехали, там не клюет там или еще туда-сюда. Ну, блин, мы это местные, как бы, а мы-то ехали сюда сколько? 120 километров от Краснодара. Это, ну и мы ехали за бешеным клевом. Анис от Карпомании. Так, ребят, засыпаем. Анис, о, какой цвет. Вообще бомбезный. Сыпем. И это все дело вот так ручками замешиваем вместе, купажируем, как говорится. Купажируем. Ну так, скупажировали кормочку. Ну и, ребят, набрал заранее воды с водоема. Такую чашечку. Ну, повторяться не буду, сейчас все быстро. Кому интересно, те посмотрят предыдущие ролики. А если кому еще интереснее, тот напишет в комментариях, я обязательно всем отвечу. Так, добавляем. Для чего что добавляем, я имею в виду. Пишите в комментариях, кому непонятно. Так, добавляем мы меласа. Это меласа для ловли карася. Мы сегодня такую кашу-малашу сделаем, я вам говорю, просто скупажируем для ловли карася меласу, потом меласу натуральная, обычная, короче. Это все дело вливаем в вот эту тару, вот так вот, берете из двух чашек херачите меласу, не жалея, вот так, о, чтобы наша рыбка продрысталась конкретно, и не наедалась. Вот так наливаем меласу. Эту убираем.
Это все дело мы вот так перемешиваем прям в прикормочке. Меласа тяжелее воды, ребята, она сразу опускается на дно. Надо хорошо так помешать. И вот так потихонечку прикормочку добавлять. И так замешивать это все дело. Нам надо не переувлажнить. Мы просто решили, пока светло, сейчас замешаю прикормочку и ее пока поставим, пусть она напитывается, берет свое, а мы разложимся. Тут промаркеримся быстренько там. Это я не знаю, наверное, вам показывать буду, не буду. Все же знают, как маркериться. Маркерный грузик туда бах, протянули, нашли хорошую экспертивную точечку и погнали ловить. Поводочек сегодня я вешаю на дно удилища 0,12 на пикер с 0,6 фидергамом, а на фидер 0,8 фидергам 0,14 поводочек. Так, ребят, пока еще добавляем. Ну, мы ее всю выльем. Я думаю, здесь не так уж этого много будет. То, что надо, прикормка возьмет свое. Прикормочка свою возьмет. Лишнего не будет. И главное, все дело вымешать хорошенько. Ладно, ребят, не будем тянуть. Добавляем ЦСЛ. Также сюда вот добавляю кукурузный сироп для ловли карася. И ЦСЛ тоже кукурузный сироп с ароматом аниса. Эти, ух ты, кто затягивал? Я ж, конечно. Так, эти два ингредиента. Эти два ингредиента мы смешиваем вот так. Тоже прям сюда. О, вот это будет. Ну, вся рыба наша, ребят. Сейчас вся рыба в точке будет. Просто в точке. Потом посмотрим в конце рыбалки. Клевала рыба завтра или вчера, как говорится. Или завтра и вчера. Так, это тоже вот так мешаем, мешаем, ребят. Так, ну мы вымешаем дальше. Короче, ребят. И для... Закрепляем мы, короче, этим аттрактантом. Это анисовый тоже аттрактант. Это то на карася аттрактант. Блин, ну с аттрактантом не знаю. Конечно, не переборщить. Я думаю, анисовым надо полить. Вот так, анисовый аттрактант выливаем. То, что любит карась. Ну, в принципе, что тут борщить? Вот так. Все, думаю, достаточно. Аттрактанта. И это все дело конкретно замешиваем. Все, замешиваем и ловим дальше. Ой, замешиваем и ловим рыбку. Так, ребят, ну рыбалочка с чего у нас начинается? С ужина. С ужина, правильно. Вот Джека, поздоровайся с подписчиком. Балам бабалам. Так и я. Самый главный алкоголик. Давайте. Рыбоголик, алкоголик. Да. За рыбалку, ребят. Банда рыбанутых, да? Вкусняха. Бомба, ребят, бомба. Давай. Жамбулов аристократ. Ну, ребят, за рыбалку. Да. За то, что собрались. Да, за то, что собрались. Хочу передать привет Жорику. Персонально. Жорик, привет. Он будет смотреть. Будь здоров. Жорик, будь здоров. Чтоб не во вред. Да. Давай. Давайте. Это все дело мы закусываем малосольным огурчиком. И запиваем мелассой, да? От карпомании. От карпомании мелазы. Ребят, у нас тут поляна хорошая. Краковская колбаска.
Реклама. Она нас ждет. Давайте, все, по третьей. Караси нас, блин. И погнали ловить рыбку. Давай. Да, ребят, караси нас зовут. Давайте. Давай. Лех, может надо было развернуть телефон? Нет? Все, идем ловить рыбку. Вот так вот, ребят, закинулись. Времени половина 10-го. У Джамбула уже там 2 рыбки есть. У нас еще нет. Мы еще пока промаркерились, Жека, пока кинули. Так что, в общем-то, сидим в ожидании своей поклевки. Надежды были большие на этот, как его, канал там, не канал. Потому что тут нормально люди отлавливались. Ну, я говорю, я на одно удилище 0,12 поводок, на другое 0,14. Вот. И крючки там, овнер маленькие такие, не помню, 10 или 12, короче, но не факт. Так что будем ждать. По-любому что-то поймаем. Так, что-то тут Джамбула, показывай. Это что? Уху, хороший, да? Да. Хороший карась. Я тоже поймал, ребят, карася. Жека, Жека, ты светишь. Смотри, паренек. Так, с какой точки примерно взял? Серединочки. Середину я тоже серединки Ну, взял. Такую. ладошечка. Да больше, какая ладошка. Это ладошка гиганта, она. Хороший. Хорош. Красавчик, Жека. А? Да посветим. Вот так сделаем. Я тоже поймал. О, да. Хули мы там со своим карасем. Джамбула там уже полусадка. Хорош. Нормально. Ну, пойдем. Ого, повело на Питер. Нихуя себе, давай. А, она, наверное, зацепилась. Ой, блин. Завел подлец. Тащи. Не могу. Зацепился? Падла. А, все, вышел. Ну, рыбы уже нет. Вот, блядь. А, поводок оторвал. У Жеки что-то клюнуло. Есть? Обровку оборвал. Да ну на. Походу вместе с поводком, представляешь? Серьезно? Тапаковату прокатал, порожнять. А поклевка такая хорошая была. А ты далеко кидал? Нет, это не Не, поводок целый. отвалился. Просто рыба отпала. Ну все, вырежи. Вырежи. У тебя он провис, Жек. Посмотри, у тебя провис. Вот, натяг. Ну включай камеру. Да уже все включено. Ну вперед, Давай. иди сюда. Видишь, Мой ночной, блядь. Каска. есть, да? Что-то есть. Да потому что видно провисло у Или тебя. что-то нет. Провисло. Что-то был и что-то нет. Ребят, пришли проверить, что тут у Жеки. Ну что-то вообще несерьезное что-то. Почему не серьезно? Карась. Ну кто ты такой? Кто ты, брат? Ага. Ты ночной Карасевский. Скажи привет, подписчики. Подписчики, привет. У-у-у. Альбинос, блин. Ну вот опять же с серединочки, видишь, с того берега болтает. Да, с того берега не хочет брать. Все нормально, рыба есть. Рыба Надо есть. ее уметь ловить. Надо, короче, бездвигать палки. Да. Под надо ближничок. ближе к серединочке. Да, серединочку палки сейчас сдвигаем. Что-то он, Слабоватенько, да? да, и за верхнюю губу, и малек какой-то. Не зачет. Да не, ну хоть что-то. Все равно, блин, приятно. Да. Мусор зло. Да, ребята, мы мусор палим, заодно и греемся. Так похолодало, просто жесть. Жека в афиге, я тоже. Ну, поймали тут по 5 рыб там, может, плюс-минус.
Так, я обустроился. Тут фонари, не фонари, на лбу фонарь. Вот, ребят. На лбу фонарик тут. Смотрите. Вообще холодина. Я не знаю, сколько градусов 5. Если есть, то хорошо. Так, решили погреться. Ну и ловим. Постараюсь, может, ночью поклевку какую-нибудь заснять, а так-то вся съемка основная будет утром, днем. Ночью сложно заснять. Вот. Если бы активный клев был, то мы засняли это нормально. А он такой не сильно активный. И выжидаем там раз там, не знаю, в минут 40 рыба клюет, может, это хорошо. Так что так. Но все равно что-то есть, он плещется. Садочек. Рыбка плещется. Ну и костерчик, ребят. Хорошо погреться. Вот оно. Это пирог, отлично. Кайфово. А тут главное не зацепиться, аккуратненько. Ой. Ух ты, ух ты. Ах ты, все мы космонавты. Хорошо. Хороший парень. Опа. Пикер покорулит. Пикер покорулит. Ох, смотри, как заглотил. Какой карасик, ребят. Ребят, холодненький, толстенький. Заглотил как, смотрите. Жадно как. Заглотил. С аппетитом. Ну хороший, больше ладони он насколько, ё-моё, чуть не по локоть. Так что так, ребят. Отлично, ловим дальше, ловим дальше. Итак, друзья, доброе утро. Сейчас у нас без 15:07 утра. Фу. Мы с Жигасом, короче, спать пошли в 3:30. Ну вот, сейчас уже рыбачить. Жигас раньше пошел рыбачить. Я сейчас вот только. И, ну чё, сломал эту на пикере кончик. Сейчас вот пошел за запасным. Ну как запасной, там 1,5 унца. Здесь 1 унц. Сейчас придется кормушечку поменьше. И все. И пойдет. Ну так. Народу, ребята, вы не представляете. Сейчас люди вот приезжают утром, проезжают везде, потому что стать негде, разворачиваются и уезжают домой, прикиньте. Или в другие места. Ну вот посмотрите людей сколько. Это ж вообще. Везде, везде. Везде машины, их просто. Туда дальше, везде. Так что, ребят, хорошо, что мы приехали в ночь. Я вам скажу. Охренеть. Просто. А здесь у нас как в темноте ж не видно. Вот такой спуск. И вот там вот мы ловим. Так спускаетесь. Главное не упасть, роса. Такой дубарь. Ребят, такой дубарь был ночью. Ух. Сейчас хоть солнышко вылезло, потеплее стало. Ну и там наша обстановочка. Так что давайте, ребят, ловить дальше. Я был на Варнаре, на Плитах. Ага. Там совсем тишина. Здесь, наверное, тоже сейчас солнце вышло. Солнце вышло, да, и все.
странно, почему так? Боится, ребят. Мелко здесь, да? Мелко? Мелко? Ну, не знаю. Ну, метр, наверное, может больше. Что-то карасина зовут, и да, Лёх? Ну этот, на пикер что-то, знаешь, уже 2 раза. Вот этот тюп, аккуратно, потом такой пах, загиб и отпустила, короче. Я думаю, это на ролеж играется. Аккуратненько так. Капаша карась, он если хватает, то все. Да, да. Вот, видишь? Он дрочит. Да, я ж тебе говорю. Вот. Это тебя тренирует. Ну давай уже, возьми. Проводка такая, да, и прям кайфуй, блядь. Да, штиль такой. И смотри, что это такое так? Несерьезно. Да тут вообще на берегу, тут прессинг вообще конкретный. Оттаз, блядь. Да. Тут рыбы на любой вкус. Подкормка есть. Мало вчера и завтра, да? Ну это так всегда. М? Кто, карась или что? Да. У меня или тут что-то сидит вот такое, или стоит малька там какая-то, хрен его. Дрочит, я вытаскиваю потом этот поводок вокруг лески, там вот так вот. Загораем, чё? Не, нет еще, блядь. Нет, Как там? Курорт Саки на берегу реки Адагуб. Короче, прошел километра 2. Да? Да. Не дошел до этого? До бетонки. Дошел? Ну, короче, там вот так бетон. А потом эта вода исчезает, блядь. Одни камыши и хуй, она походу уходит вот так. А дорога прям. А потом там глянул туда, ебать, там машин сколько. Где-то возле водохранилища. Короче, вот нету машин вообще. Вот так машин тут дохуя. А потом они кончаются, или пиздец нету. А там, ебаный, сколько. Ну, туда не стал идти. Пошел назад, 100 рублей нашел. По дороге. Да? Не зря сходил, не зря. Я сейчас что вспоминаю. Жек, ты такой говоришь, да расцветет, поснимаем контент. Засняли, блядь. Ну да. Надо что, да, чисто, бля, речка ночи какой-то. Чисто ночью клюет и все.
Так причем уже сколько человек уже видели, что это так. Ну да, хитрожопый какой-то ночью плюет, да? Угу. Ну что там, блядь. Уже и припекать начинает. А то, блин, задубели там. Ну я монтажей, блядь, 7, наверное, оборвал. Да и я также. И он сколько, блин, тогда 10 дней, наверное, штук 7 оборвал, нахуй. А я вообще оборвал нахуй. Тоже и маркерный груз оборвал. И маркерный груз я оборвал. Я тоже вот эту пружинку, грузик, блин, все хуйня оборвал. На середине. Просто я не знаю, тут же в разных местах, может по-разному. Но здесь за серединой это все вообще катастрофа. Там все остается. Там, да. Там остается все. Тут надо вот сюда ближе. Ну там вот эти вот растут, вот эта хуйня. Это, Кувшины да, вот да, эти. это поймой, да. Ну он цепляется за корень. Может быть, да. Пиздец. Там я дальше смотрел, нету этой хуйни. Мы Да. вчера ходили тоже, там нету, да. Я иду, прикинь. А идет толпа, блядь. Человек 5-6. Желающих пиздец, да? Куча удочек и пешком. И стать Думаю, негде, куда да. вы идете, блядь, там нету места. нигде. Так я говорю, вон я утром что-то такой раз с машины там вылазишь. Смотрю, люди приезжают, проехались такие, развернулись и уехали. Одни, вторые. Да. Ну тоже что стало, я смотрю, лазит там где-то рядом сел, я думаю, на моем месте лазит, ебать, думаю, сейчас, Да. ну нихуя, тоже, блядь, сидим, нихуя. Да не, печально, да. Стало. Снимали контент. Это точно. Сердце перестало. Контент бомба. Ты что, ребят, не забывайте ставить лайки. Не лайки, лайки. Не, ну что, если все собрать, может там в карасе десяток будет. Он-то будет. А когда их вытаскивали, не будет. Вдруг откуда не возьми, да, появились. Да.
Все, ребят, закончили мы свою рыбалочку. Пришли смотреть Жекин улов сначала. Давай, Жека. Хвастаться, Хвастайся. да? Можно? Ну-ка, рыба, выходи. Ну, что именно сидит. Прикинь, если хороший клев, делаем подходим. Да, конечно. О, Вот уже там. Куда? ну где там ведро твое? А ну, открой, пожалуйста. Сейчас посмотрим, что поймал Жека. Вот они, караси. Они же Ну, чуть по чуть. Вон. Хорошо. А это что-то, кто такой? подлещик. А это кто такой? Или густерка, да. Пятерка очень Ну, хороший. Да, вот такой, короче, улов у Жеки. А ну-ка, вот так пиши. Ну что, нормально. Да тут с десяток, может, больше плюс-минус. Нормально. Да. Ой. Такие местечки козырные. Ой, трудовая рыбалка. Нет, это назовем ее так. Как там? Ночные караси реки Адагум. И так и видео будет называться. Так, ребят, смотрим мой уловчик. Так, Джамбул поймал. Он уже вытащил свой... Сколько? Я уже машину положил. 6 карасей, да? Да. У меня сколько было? У тебя 16. 16. Ты, наверное, рекорд побил. Нас всех. Ну, Да я мало тут. но зато хорошие Ну зато какие. все хорошие. Дай-ка мое видео. Зачетные. Я по крупнику укрупнялся. Укрупнялся, да. Серьезному рыбаку серьезная рыба, да? Жека нас Перещеголял, да. Ну, что такое не клюет, как с этим бороться? Сегодня была Ну как рыбалка все такая. говорят, рыба клевала завтра и вчера, да. Опа. Сколько? Прекрасные 7. карасечи. 7 штук. Ну крупненькие. Хорошие. Да вообще лаптя, блядь. Здоровый. А ну, если на руку положить, на мою большую. Больше на ножки прям. Зачем? Ну, так что вот так, ребят, отлично. Ну, извиняюсь, что не получилось днем заснять, а потому что днем рыбы не было. Так что ладно, ребят, кому понравилось, пальчики вверх, подписываемся на канал, кто еще не подписан, ставим колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. И всем до скорых встреч, всем пока, друзья.